На Wildberries найден обалденный, бюджетный и, самое главное, мощный фен. Мне он понравился по качеству, такой матовый, тяжеленький. Его удобно и приятно держать в руке. Стоит при этом он, кстати, очень бюджетно. Здесь целых 4 режима работы. Есть отдельная подача холодного и горячего воздуха. Гигантский плюс, что здесь длинный толстый провод. Сам фен бережно сушит волосы. Внутри здесь есть технология ионизации. А еще в комплекте есть насадка-диффузор для локонов и 2 насадки концентратора для сушки и укладки. Вставляются они очень просто. А поток воздуха здесь настолько мощный, что просушить он сможет даже кого-нибудь в соседней комнате. Покупка однозначно крутая, артикул на нее оставлю в описании.